Всем привет, ребят, в прошлой серии мы добрали 4 лайка. И сегодня показываю, что сегодня я построил. Сделал я вот, в общем, такой столик. Вот сюда можно какую-нибудь еду положить, а вот сюда, не знаю, какой-нибудь топор, там, оружие какие-нибудь. Помните ту яму для костра? Вот она. Ну, она уже немного переделанная. Также сделал такой забор вот тут вот, да, там тропинка и туда куда-то вдаль. Короче, тропинка. Забор там стоит, но я думаю, не выдержит. Также сделал шалаш вчера, да? Показывал. Так, что еще сделал? Вот сделал сегодня вот эту вот штуку. Для камеры, чтобы она стояла. Давайте сейчас ее поправим. Короче, должна стоять сейчас. Главное сейчас. Так. Муха, убеди. Вот, в общем, вот этот весь вид, да? Но только не видно вон там вот те столы, которые там вдали. Видно только шалаш этот. Давайте чуть-чуть сюда подвинем, так прижму. Собственно, все, да? Нечего тут больше показывать. Забыл еще там показать. Ну, вы, наверное, уже видели парк, где можно сидеть. Я еще вчера говорил. Ну, лежать там лучше не стоит, а то ветка может прогнуться. Ну, не видели, да, вчера. Что еще? Планирую сейчас, или не знаю, давайте наберем под этим видео 5 лайков. Ну, если мы сможем набрать... Давайте наберем 4 лайка. Не, 4, 3. Да. Набираем 3 лайка и... Не знаю, смогу ли